На конкурс дети читают стихи. Исаков Илья, 5 лет. Стихотворение Михаил Загота про дедушка. Я на свете недавно живу, историю знаю по книжкам. Но зато про большую войну я живые рассказы слышу. Есть на свете один человек, он всегда говорит мне правду. И в душе остается след, остается со мной мой прадед. Он так рано ушел на войну, был как я, он военные годы. А бывать довелось и в плену, и пройти сквозь огонь и воду. Он защитником Родины стал, вот совсем еще был мальчишкой. И победу завоевал, и с победой дому вышел. Я прадедушкой очень горжусь, мой пример его в жизни подмога. Но из сердца не выкину и грусть, стала дальней его дорога. У меня все еще впереди, и свой путь выбирать не надо. Но хочу я его пройти, как по жизни прошел мой прадед.